Простой и быстрый рецепт для закуски. Нарезаем колбасу, сыр, берем слоеное дрожжевое тесто, раскатываем его и нарезаем на полоски. Сверху выкладываем колбасу, сыр и сворачиваем, как я показываю. Отгибаем края. С остальным проделываем аналогичные действия. На противень стелим пергамент, смазываем взбитым яйцом, отправляем загорать на 200 градусов 25 минут. Готово! Вот такие колбасные розочки получаются. Приятного аппетита!